150 метров в сухую скважину мы сдали буквально э, месяц назад. Переставили 10 метров в сторону и разлом на 30 метров, или на 40. Если рядом скважины есть, то приблизительно, то да. А так они стали просто не на разлом, а на чистом монолит. А предсказать, а есть... где разлом, где монолит? Шамана. Шамана? А шаман помогает? То архангельский... Они ездили спрашивать, то он сказал, на какой глубине, тебе, даже не приезжал. Сказал, вода плюс, а была. Была. Ну, в Архангельск. а так а ну Архангельске. Ну, Архангельске, по-моему, не глубокий склад, или по 180. Я еще внизу, у яркого вокзала 40 метров. При въезде с трассы 80 метров. А в самом центре, напротив Белого дома, гранит вылазит надо там ныряет, а тут вылазит. Я говорю, 152 метра с И воды много? Три куба. Так нормально. Житкевая ситуация. Подписывайтесь контакты профиль.